галереи Артефичи 10 лет. Сегодня здесь проводится грандиозный праздник. Поздравляем это прекрасное творческое место. Желаем процветания и еще много-много раз по 10 лет. С юбилеем! Была задумка отметить день рождения, 10 лет. Мы открылись в 2016 году, но первая выставка у нас прошла в ноябре. Но именно это помещение, в которое мы ехали без всякого ремонта, мы ехали в июне и оказались в этих стенах. И с этого времени началась не просто наша идея открыть галерею, а наша идея, какой она должна быть. И, наверное, за все эти 10 лет, может быть, мы до конца так и не поняли, потому что, когда ты сталкиваешься с такими профессионалами, с художниками в городе, то понимаешь, что хочется и это показать, и такие работы, и такие. И тебе не выбрать направление. Очень часто спрашивают, а каким направлением вы работаете, а с кем вы будете, а что вы будете делать? А мы решили, что будем делать все, что нам нравится. Сегодня это тоже для нас важный этап, такая круглая дата. И, конечно, с помощью вас, конечно, хочется задуматься о том, что мы будем дальше представлять, какие новые работы напишите вы для того, чтобы мы могли их показывать, и что нас ожидает в будущем. Это все, естественно, будет происходить уже завтра.